Так, итак, я нашел сверчка. Тарахтело вот здесь, где крепится сиденье, только вот здесь пластик тер. Проклеил антискрипт. И старым проверенным способом наконечники рулевые вырезаем центр и одеваем их сюда. Выходит такая вот пружинка. И закрываем сиденье. Ну все, теперь осталось проверить, будет тарахтеть или нет. Ну, как показывает практика, это уже наглухо. Вот так вот.